Всем привет! С вами Александр. Ну что, погнали? А ну, что тут у нас? Спайкер. Ну, поехали. Этот парень обожает эту трассу. Сделай его! Шесть кругов. Поехали! Чувак, я у тебя на хвосте! Да я видел. Неплохой маневр. Да что ж ты творишь, а? Сука! Так, своего не вынести только. Дружище, вижу тебя в зеркале, ты прямо позади меня. Ну извините, за прошлый раз. Позади тебя столкнулись два автомобиля. Неприятное зрелище. Конечно, неприятное. Впереди Дзин Сэдзи. Если сможешь его обойти, это будет огромное достижение. Классный слепстрим. Да, они друг друга разгоняют. А я ушатываюсь, как балбес. Так, попытка номер три. Давай, спайкер. Тихо, тихо. Простите. Чувак, я у тебя на хвосте. Давай, давай, Даня. Замечательно, ты на шестом месте. Да, цифра, конечно, не веселая. Чуть не ушатал еще одного. Классный слепстрим. Ага, действительно. Отлично, Александр. Это твой лучший круг на данной трассе. Все-таки я это сделал, да? Чью-то машину занесло. Вот это да, кажется, это Дзиро Шимадои. Хотел нагонять.
Осталось 3 круга. Ну да, а я где-то там в жопе еду. Автомобиль поврежден, но ничего серьезного. Действительно, и себя, и напарника. Ничего серьезного. Да, да. Ох, и боли, и страдания сейчас будет, а. Давай, езжай вперед. То есть я где-то... Перед тобой идет Дзин Сэдзи. Было бы здорово, если бы ты смог его обойти. Нет, я не смогу его обойти. А все почему? Да все потому. Хорошая машина, хорошая трасса. Но водитель плохой. Неплохой маневр. Ага. Чувак, я у тебя на хвосте. Да что ж ты, сука-то, делаешь, а? Минус колесо, минус гонка, едем дальше. Да, небольшая авария, но я в порядке. Действительно. Тут, чтобы победить, походу, ушатывать надо. Машину закрутила. Да ты прям как я. Один в один, напарничек. Прости, приятель, но я иду последним. Ну как так можно? Ну как? Классный слепстрим. Сука. Автомобиль поврежден, но ничего серьезного.
Да сейчас мы исправим это. Подумаешь, ничего серьезного. Осталось всего 3 круга. Эх, эх, веселуха-то какая! Да ничего, это нормально. Приехали. Эх. Эх, как хорошо-то, а? Я вижу тебя в зеркале. Я прямо перед тобой. Сука. Чувак, я у тебя на хвосте. Да что же это такое-то, а? Неплохой слепстрим. Не, ну это веселье просто. У нас повреждены оба передних колеса. Да и с ними. Правое переднее колесо еле держится. Автомобиль будет значительно хуже реагировать. Да нормально, стерпим. Главное доехать. Ух ты, как меня закрутило. О, теперь полный капец колесо. Прямо перед тобой твой напарник. Так... С левыми поворотами жопа теперь. Машину тупо ведет вправо. Но ничего, сейчас мы это пофиксим. Ну. Чувак, я у тебя на хвосте. Всего лишь небольшой удар с машиной, все всего в порядке. Всего лишь.
сука. Эх. Еще разочек. Сейчас все получится. Сейчас. Чувак, я вижу тебя в зеркале. Я прямо перед тобой. Иду прямо за тобой, дружище. Эх, еще разочек. Упс, прости. Да нормально. Прости! И ты меня прости! Иду прямо за тобой, дружище! Одну из машин занесло. Похоже, это... Похоже, это я. Не, ну мы проедем эту гонку или нет, а? Дружище, вижу тебя в зеркале, ты прямо позади меня. Да, да, братан. Чувак, я у тебя на хвосте. Красавец. Неплохой маневр. Ага. Сейчас еще лучше увидишь. Смотри какой. Чем тебе не маневр? Сейчас вынесут меня, сука. Ха-ха-ха-ха. Давай, еще все может быть получится. Машину закрутила. Осталось всего 3 круга. Но, сука. Нет, я, наверное, никогда не доеду этого. Окей, Александр. Автомобиль поврежден, но ничего серьезного. Спасибо, утешил. Одну из машин занесло. Вот это да, кажется, это Сатоши Харючи. Сатоши.
А нельзя там спереди еще кому-то разложиться и пол толпы этой убить, а? Я был бы не против. Я тут пролезу, вы не против? Иду прямо за тобой, дружище. Ты смотри, у меня карма плохая. Не надо. А то можно подушататься. Неплохой маневр. Да ладно, я второй приехал. Да быть такого не может. Отличная гонка. Ты взял второе место. И не говори, а. Просто я не знаю. Эх, а я вот это вот. О, ну, что, опять? Едем или страдаем? Тихо, тихо. Тихо, говорю. Всего лишь небольшой удар. С машиной все в порядке. Не все в порядке. Не все в порядке. Все, гонки конец. Сука. Ну давай, поехали. И машина хорошая, и трасса обалденная. Так держать. Ты вышел в лидеры гонки. Да как так-то, а? Да в лидеры гонки. Вот это поворот, а! Ура, чувак! Я на третьем месте! Красавец! Классно едешь, так держать! Главное не сглазить, а то я могу тут по-быстрому. Это я умею. Чувак, я у тебя на хвосте. Давай, давай. Чувак, я на втором месте. Да ты у меня красавец.
О, вот и все. Доездился. Давай, там чуть-чуть осталось. Ну чуть-чуть же. Сука. Бля. О, ты видал, как я умею? Ой, боже. Так, все, если сейчас не приедем, хватит. Осторожнее. Впереди столкнулись машины. Да. Причем по моей вине. Ну, трасса же хорошая. Ну, дорогу-то знаем. Что не хватает? Так держать. Ты вышел в лидеры гонки. Прикольно. Все, гонки конец. Я знаю. Ну что, на этом спасибо, до свидания, еще увидимся.